нашим Высокопреосвященнейшим митрополитом Германии, все его крепкие братья и наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бога храним и стране нашей российской, властях и воинской, это тихое и безмолвное житие, поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тихо молимся за всю братью, за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивый человеколюбец, Боги, все Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Крестимся заранее, прикладываемся в одно касание. дары Твои Христе, я же осветил Иси при тесновении руку Твоею, Владыко, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, всяк приходяй ко святым даром Твоим, уныние избавляется горького, воспевая благоутробие Твоего, спаси величие, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Избавление чистое, бессование губителя, и подашь мир непреложенным уму и сердцу моему. Молю тебя. Слава Тебе, исцеление подает божественных даров ковчег злата, смирный Ливана, посинением силы божественной, придите, припадем к сим, страждущие до лютых горести избавимся, Христовою благодатью. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, стекается монашествующих литва, обитель святого Павла усердно, имущую честные дары, богодарованные лопызает я, приемля страстей избавления. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, великого воистину благословения сподобимся, верою прикасающиеся устнами божественными,
Даромы ты, царе персидский, тебе принесоша, прикосновением бо твоим, Иисусе, сокровище, божественное благодати явишеся, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. В престоле царя славы, палата велия Господня, многопетая дева Троховица, я же Бога неизреченно росшая, Богородительница Мария, от страстей гноища восстави мя. Паки и паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благословися имя Твое, прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки прокимен глас четверцы, царь Рашти и Савадара приведу. Царь Фарсийский и острове Дара принесу. Царь Рашти приведу. Премудрость. Гости услышим святаго Евангелия. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Он мим Иисусу родшуся в Вифлееме иудейским во дни Ирода царя. Где во сви от восток придоша в Иерусалим глаголюще, где есть рождеся царь иудейский, видяхом во звезду его на востоце, и придохом поклонитесь ему. Слыша же Ира царь, смутися, и вся Иерусалима с ним, и собрався первосвященники и книжники людские, вопрошавши от них, где Христос рождается, ниже не хоши его, и влияние иудейским, так как описано есть пророком, и ты, Вифлееме, земля Иудова, и чим же меньше из его владыков Иудовых, из тебе бо изыдет вождь, и же упасет люди, моя Израиля. Тогда Ирод тай призвал вы, испытывавши от них время явшиеся звезды, и послав их в Вифлеем, рече, шедши испытайте, известно о отрочати, и даже обрящите, возвестите меня, когда и асше поклонюсь ему. Они же, послушавши царя и душа, и сей звезда, и же видишь на восходце, и яше пред ними, и донде же пришедший ставерку, и те же беотрача, видишь же звезду, возрадовавшися радостью, вели ее зело.
и пришедшее в храме, но видишь отроча с Марией, Матери Его, и падше поклонившееся Ему, и отвергшее сокровища Своя, принесоши Ему дары, злато и ливан, и смирну. И весь приемший во сне, не возвратитесь к Ироду, иным путем, а бедоше в страну свою. Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и в веки веков. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, святвердишися, мирухающий ко всех и много вожделенный, честный дорог Христа, создавший и мироскисное, Дай нам это церковное чувство, слава Тебе, Боже, на славу Тебе. Освятившийся спаси прикосновениями чистых рук Твоих, Владыка, сни Твои дары, ими же освящающие руки телеса, поклоняющиеся, имя Тебя славословите, слава Твоему Святому Духу. Я за многих Твоих Тебе воздал, спаси божественные дары Твоя, обитель Святого Павла, Сразу сюда. Честь и богатство, обитель святого Павла, спаси, держа все честные твои дары, тем же и величает твое человеколюбие. Слава тебе, Боже, на славу тебе, прикрепит на ста глаз услышавший, божественные царица, принесшие дары, и сия пламя в отце предаде. Слава Отцу и Святому Духу, крепость получившая царица гласа, божественной возвратися, проблема радующаяся, давши отцем дары твоя щедрее, пречистая протодиция, царица ангела, царствие небесного сподобия, превозносящего твоей величи. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, укрепляемся сердцы, осязающие верою пречестные дары твоя человеколюбче, и многою славим твою благостыню. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, укрепляемся сердце, осязающим верою пречестные дары твоя человеколюбче, и многою славим твою благостыню. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, силу Велярову побеждаем в конец.
силу и крепость, приемлющих Господи от божественных спаси даров Твоих. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, мироукающая, як ошибок, спаси Твои дары, злато и смирный ливан, тотчас умное благоухание Твоя благости, слава Отцу, Сыну и Святому Духу, о небесе щедре наше сердца, поклонением даром Твоим, Господи, и льсти вечное нас измени, и ныне присно, и во веки веков аминь. Поем Твое Рождество, Бога благодатное, яко Христа Спаса родила еси, и благословение мира в истоке отвергла еси. Отца, Сыне, и Святому Духу,
кто безначальнее, ним же вся соделом и сила, ним же за безмерную милость, ним же заранее, селимся и чистую, и непорочную телу, из нея не потерпел изменения, родивыйся плотью изменения, и возродивы, и воссоздавы естество наше, древние клятвы. Ты, Господи, и же от колена Иудова воссиявы, яко звезда Иакова, не оставли недра отча, и же по плоти твоим родством призвавы от персиды волхвы, поклонение тебе, и же необычную и светлую звездою путешествовавши, придешь в Вифлеем, и отверзшее сокровище своя, принесоша тебе дары многочестные, злато и ливан и смирну, твою славу и божество показующие, как воспоем, Господи, несравненное, человеколюбие твое, яко сия многоценные, и священнейшие дары, освященные осязания и прикосновения, причистые твоих рук, оставим и сина, яко Бога дарованная, сокровище твоя, освящающая, благодати, утешение скорбящим, исцеление душам жить всем, испущающие небесное благоухание владыка, веселящие и услаждающие сердца наша, всяко приступая и поклоняйся им за благоговением. Исполняется весенняя и обретает тайное и неисповедимое подаяние божественные милости твоя, воспевая твое неизреченное по плоти прочество, человеколюбче Господи, сия предложенная, предложенная и верно поклоняемая, возводя души наши в завершении любви, спаси, очищают ум наш и возжизают в сердцах наших блаженные и животворящие огни, и же прижилось его обрещи на землю. Владыка всещелия, дащу бы нам, Господи, всем поклонением и богатым, подаянием благодати Твоей, а силу на страсти, крепость душевную, здравие телесное, божественную же ревность, к прящей духовной жизни, любви нелицемернее, покаяние чистую всякому благому дарованию ко спасению вечному. Сохрани же и покры грации, приемшейся я, яко многоценное сокровище и небесное богатство, неумную и божественную, ибо если спас и упование наше, и же Богою владетство вы, и вертепе рождейся, и притяжащие дары злата, ливан и смирну приемы от волков восточных царей, и тебе славу и благодарение и поклонение высылаем за безначальный Творце и Пресвятым и многим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Премудрость Христа и Богородица, спаси нас. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Тебе единому согрешить и лукавый пред тобой сотворить, а куда привышися в слове всех ты победишь мне нас вне детей. Себо в беззаконии зачат есть, и о грехах родимая мать моя. Себо истинно возлюбил и сей, безвестной и тайной премудрости твоей я явил Мессии. Окропишими и сопами очищуся, омышими и почестнее глубилюся. Слухом ему даси радости и веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице твое от грех моих и вся беззаконие моя очисти.
Сердце чисто созижди во мне, Боже, Дух право обнови во утробе моей. Не отвержи мне от лица Твоего и Духа Твоего Святаго, не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духом Владычным утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей. Господи, усни мои отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотелось, и жертву дал бы хлупо, все сожжения не благоволишь. Жертву Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволение Твоим Сиона, и да созижду со стены Иерусалимские. Тогда благоволишь и жертву правды, возношение все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Твои тельцы.